Так, какой у нас аппарат на ремонте? Honor 8 Lite белого цвета. Получается, Разбита крышка, сломан дисплей. И клиенту не нравится батарейка. Мало держит, да? Да. Какой у нас план работ? Все купили. Вот крышка. Новенькая задняя. Вот дисплей. Ну и батарейка. Батарейки мы обычно ставим улучшенная, подороже. Ну, зато клиент доволен. И зато клиент доволен, меньше проблем. По ремонту у нас какие этапы будут? Сначала надо отклеить заднюю крышку стеклянную, она вся расколота будет, крошиться, будет много осколков. Надо делать это очень аккуратно, иначе можно порезаться. Потом разобрать, здесь будет экранчик снять, отсоединить все шлейфа, отклеить батарейку аккуратно, не повредив ее. Ну и потом отклеить уже дисплей. Окей, приступаем. Чтобы отклеить, надо нагреть. Сейчас мы еще отправили прогреваться, да, его? Да. Чтобы перейти к следующему этапу. Отсоединения дисплея от телефона. Абсолютно, пока отклеивается, снимем отпечаток пальца. Дорогие друзья, напоминаем, если вы мастера и не знаете, где заказать запчасти, можете смело обращаться к нам по контактам, которые есть в описании ролика. Вы можете всегда отправить нам телефоны на ремонт, если вы находитесь в Удмуртской республике или конкретно в городе Ижевске. Есть маленький лайфхак, чтобы крышка не сломалась на второй день после использования. Так как оригинальных крышек в продаже нет, то лучше сделать вот такую вот проклейку по всей крышке. За счет этого будет небольшая амортизация и крышка проживет намного дольше. Если этого не сделать, то скорее всего крышка сломается на 3-5 день, как показывает практика. Ну и просто клеить на скотч вот так нельзя, потому что скотч не удержит и крышка отвалится также на второй день. Поэтому скотч мы делаем только для того, чтобы крышка дольше прожила. Тем временем у нас дисплей нагрелся, да? У данного телефона есть особенность, он состоит как пирожок. Дисплей приклеен к рамке, рамка белая. Ближе в камеру подержи, пожалуйста. Вот прямо сюда поднеси, вот, да, вот так отлично видно. Дисплей приклеен к рамке, рамка приклеена к корпусу, вот тут появляется щель. Вот она отходит. Поэтому приклеивать придется, скорее всего, в 2 этапа, а то и в 3. Вот эта пресловутая рамочка довольно часто, точнее практически всегда
Кто не знает, ее ломают. Если ее сломать, то потом дисплей сядет некрасиво, неровно и сломается через какое-то время. Правильно я понимаю, что если зачистку не сделать, соответственно, плотного прилегания добиться будет очень трудно. Ну и вообще можно запороть, допустим, до модуля при поклейке. Можно сломать дисплей, может криво сесть, может отклеиться через несколько дней. Поэтому обязательно надо убрать. Обязательно надо обезжирить. Это для того, чтобы впоследствии клей хорошо сел, да? Да, чтобы он, во-первых, дочистит, а во-вторых, он приклеится. Если не обезжирить, дисплей точно отойдет через пару дней использования. Так как всегда везде бывает брак, надо обязательно проверить перед тем, как вклеивать, на работоспособность новую запчасть. Я, конечно, понимаю, вот сам не люблю, когда стоят над душой. У тебя сейчас и камера, еще я наблюдаю. Но что не сделаешь ради подписчиков и ради пользы. Поэтому, друзья, не пожалейте лайка. Обязательно пишите комментарии, если у вас есть какие-то вопросы. И подписывайтесь на канал. Так как у нас телефон как пирожок из нескольких слоев, то склеивать надо быстро, но аккуратно. Иначе из многих слоев клея могут получиться щели. Можете спросить, почему разный клей, почему черный, почему белый. По идее, такие телефоны проклеиваются прозрачным, потому что белый корпус, белый дисплей. Но здесь именно в этой модели есть небольшая щель, а вот здесь есть подсветка у дисплея. Если сделать прозрачным клеем, то свет вот этой вот панельки будет проходить, и когда будете в темноте смотреть на дисплей, вот эти края у вас будут светиться. А черный клей, он эти световые каналы забьет, и такого свечения не должно быть. Клей у нас высох. Батарейки ни в коем случае никогда не клеить вот на этот клей, иначе при следующем разборе они у вас порвутся и опять же могут загореться. А вот здесь надо уже клеить на прозрачный, чтобы не нарушать эстетику. Все, пирожок наш готов. На грязь не обращаем внимания первоначально. Теперь мы его отправляемся, получается, зажимаем резинками и отправляем сохнуть. Да, на 24 часа. После этого будем убирать всю грязь, подтеки клея. Ну, соответственно, приводить его в Товарный товарный вид, да. Ну, на этом, дорогие друзья,
ролик мы заканчиваем. Еще раз повторюсь, если у вас есть какие-либо вопросы, вы можете писать их в комментариях. Ставьте обязательно лайк, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Всем удачи и пока-пока.